Считать, смотреть, как Если бы мы год назад не вышли в Донецке на протестные митинги, то Донецк остался памятью всей страны, как абсолютно инертный, пассивный город. Сейчас все понимают, что Донецк это... Что есть проукраинский Донецк и... Если она гордится. Оккупированный территорий. Мы оставим все украинцы. И Украина будет единой. Это то, что мы должны все помнить. И так и будет очень скоро. 16 числа будет судебное заседание, на котором я практически уверен, что будет отменено это решение по поводу пропускного режима, либо переведено в цивилизованную форму, поскольку в том виде, в котором оно на сегодняшний день существует, это, по сути, ограничение законных прав украинских граждан, и это является абсолютно аморальным, как минимум, шагом. И мне в семье великий, в семье вольный, новый, не забудьте помянуты, не злым, тихим словом. Тарасовченко, Слава Украине!